Вперше одне одному вони посміхнулися 36 років тому, і відтоді реготати з ними почала уся країна. Оцей вусатий і отой рудий. і вусатий. Саме так їх охрестили у народі. Справжню популярність гумористичному тандему ще у 90-ті приніс культовий серіал у стилі німого кіно легендарне маски шоу. Ічні сюжети під невигадливу мелодію швидко полюбилися глядачам. А пісенька мана мана стала народною. Манама ті мана. Нині обох друзів у свої за 50 нове творче дихання. Рудий співає, малює картини та відкриває персональні виставки. Вусатий танцює бугі-вугі та пише дитячі і не дуже вірші. Я полуклоунний поєт наполовину. Ну Но Нове вот одно я осознав уже давно. Я словно муха не засрата картина. І, ніколи, і не Обидва грають в театрі, багато подорожують та ганяють по бездоріжжю. І продовжують викликати посмішки добрим, незабрудненим гумором вже у третього покоління українців. Ви встали не з цієї ноги. Вас мучить жаба або ваша, або чиясь. Зима вам холодно, ви голодні, не знаєте, що робити. Як жити далі? Посли доброго гумору в Україні запрошують вас до свого притулку Георгій Діліїв та Борис Барський. 4, 9, 4, 11, 9, Мережа Фейсбук, Сніданок с 1, плюс 1. Можно вітатися так, тиц, тиц, мана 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 тын теин Наоборот. А вот так. Доброе утро. Доброе утро. Слушайте, ну спасибо, что пришли. Наконец-то и да еще с какой новостью. В третий раз. Комедиата. 2013. Да. Где где? В Одессе. Да. На самом деле э, все началось с того, что 10 лет назад мы получили театр в свое пользование, и мы его настолько хорошо благоустроили, и э, сделали 7 новых спектаклей. В общем... Э, как-то так вот расширились, и нам стало настолько хорошо, что захотели еще больше привлечь других клоунов угу. международного плана. И мы собрали Можно? великолепных лучших из лучших. Вот, вот на этой афише видите изображены. Вот в этом году у нас будет Лео Баси. Бас да, Илона. что удивительно, боже мой, будем смеяться международно. Да, Поль Марокко. И группа и Лео Басси у меня тоже такая маленькая если есть. А вы сможете расписаться для наших Он с собой в карманах носит. Это а Лео Басси, я просто ну коротко так скажу, это то же самое, что Ди когда-то для рокеров. Вот Майкл Джексон. Майкл Джексон. Потому что мы даже не себе не могли в фантазиях представить, что такого уровня комики приедут на наш фестиваль. Вот они вообще да. Вот этих артистов, которых мы приглашаем на фестиваль, их можно увидеть там в Лондоне, не знаю, в Париже, в Нью-Йорке, где угодно. То есть они на Украине ни разу не были. И все артисты, которые приезжают к нам на комедиаду, они впервые приезжают на Украину. Наш фестиваль это единственный в мире, вот такой яркий, такой вот по качеству, по, по качеству тех артистов, которых мы при, э, приглашаем. Это короли шуток, короли смеха. Проходит он в Одессе накануне 1 апреля. То есть, то 1 есть апреля раз, два, году... три, три дня с 30 марта, да? 29, 30, 29 -го, 31 -го марта и 1 апреля это закрыто. Заключительный спектакль. Все это проходит в нашем театре, дом клоунов на Ольгевской. Так что милости просим к нашему шалашу. Рекомендую заранее вот звонить и заказывать угу. билеты, потому что зал очень небольшой. 330 мест, это камерный зал. Пока что мы намеренно не расширяемся до больших угу. размеров, чтобы вот был такой дефицит немножко, вот... Я Юмора. Можно добавлю еще, это есть три слова волшебных, которые слух любой женщины ласкают. Это люблю, куплю и поедем. Вот, поэтому, если кто-то хочет подарок любимой сделать. Це значить, треба сказати, люблю, купить білети і приїхати, и все. А да. я додам: а, готуйте корсети, і чоловіки, і жінки, щоб живути, не порвати, тому що 4 дня треба витримати, а велике щастя обіцяється. А давайте, якщо хтось а, якось не дуже розуміє, що таке комедіада, згадаємо, як це було минулого року увага, увага на екрани. 2013 року, комедіада Одеса з 29 березня, по 1 квітня. Буде на що подивитися. А зараз невеличкий сюрприз для вас, ваш колега, наш улюблений друг Віктор Андрієнко напряму. включенні. Ой, ой. на скайп включенні. Зараз, будь ласка, дайте вімкнути його. Алло. Алло, дай Боже здоров'я! Дай Боже здоров'я! Вікторе, <сих> доброго ранку вам! Дай Бог! Як часто зустріч, зустрічаєтесь з Жорою та Борисом? З цими клоунами? Ага. Ну, я скажу, що на неділі не проходить, щоб ми з ними позустрічалися. Тому що тиждень тому я був е, з московським телебаченням, знімав їх е, у домі клоунів, а тепер клоуни самі приїхали. Чого туди їздив, справжнюся? Ви знімали фільм Іван Сила, де є і герої наші гості. А скажіть, в чому сила їхня насправді в житті? Ну как? Ну, в особистостях їх характеру, подивитися на ці. Ой, посмотрите, что не рожа, это эпоха перед вами <laughs> сидит. Серьезно, <laughs> это, это серьезно. Это потрясающие просто люди по внутреннему обаянию и плюс по харизме я не знаю, по всему. Посмотрите, вот Жора и у нас и рисует, понимаете, и, и фестивале собирает. Боречка у нас не только стихи пишет, он еще актер прекрасный. И вообще, я знаю, он очень много участвует в фестивалях каких-то и так далее, помогает много. Но это, понимаете, каждый из них, это особая книга, особое интервью, особый фильм. Даже интервью не можно за 10 или 5 минут рассказать, а рассказать о нашей дружбе, это вообще нереально. Потому что, начиная с 84 года, придя два коллектива, мой коллектив и маск шоу было не маски-шоу, тогда называлось, пришли в филармонию, и у нас в подвале были даже две комнаты разом вот так вот наши стояли. Так что вот по жизни разом и идем. А, а, Виктор, а, а на чем вы шутите? Вот когда собираетесь без камер, без ничего, за столом, на шашлычках, да с рюмочкой чаю, о чем? Кто-то из вас юморит, кто-то молчит, может быть, кто-то хочет просто созерцать, как говорится. Ну, понимаете, 24 часа в сутки юморить могут только депутаты, понимаете, или сумасшедшие. А мы, как бы, ну, мы люди, наверное, наверное естественные, должны где-то отдыхать. Но в основном мы отдыхаем в паре, знаете, Вспоминаю. Вот сейчас встречались, когда э, в доме клоуна. Мы, мы отработали, значит, интервью, и тут же забыли про это интервью, потому что стали вспоминать, как это было. Как мы э, вспомнили, и, и, главного, и так, это, главного администратора филармоник Козака. Мы вспомнили Бабу Маню, знаменитую и так далее. Начали вспоминать, какая была Одесса. Ну, мы снова вспоминали, но не как старый человек, а мы смеемся и вспоминаем смешные истории. Спасибо. Виктор Андреенко на прямом да включении был, да был. всегда вас рады видеть. В этой Ребята, части. я вас люблю дай бог. И этого Витя, пусть не взаимно, порушают. аналогично. Мы тебя любим. Давай почаще Витя, встречаться. Виктор Андреенко, и... он, он, сумасшедший. Спасибо, дай Боже вам здоровья. Он, он сумасшедший. Он, он такой же, как и мы. Но он... мы часто спорим, у кого вы харизма больше. Вот сейчас на экране у Вити такая харизма. Но зато вы длинный. Да. Ну, потому что мы смешим людей. А смех удлиняет и утолщает. А вот. А, извини, да, есть смех. афоризм такой, смех. смех удлиняет и утолщает, а грусть утоншает и укорачивает. Прекрасно. Это Борис Барский так сказал. Да. А я вот хочу напомнить, вот Витя Андриенко напомнил, что а, вот эту харизму, да, юмористическую, которая во всех нас существует, мы решили реализовать на этой комедиаде. В тот год, когда нашему театру исполняется 10 лет, это еще один mm -hmm. юбилей. Поэтому и... открытие третьей комедиады, десятилетие дома клоунов и вот третье событие, и это еще... открытие. Посольство юмора на Украине, в, в Украине, Одессе. да, в Одессе. Это единственное посольство в мире. И у нас там целая программа разработана. 29 марта мы будем открывать посольство юмора. Такого еще не было. Вот К нам у меня приезжает... случайно в кармане. У, у него случайно афиша ага, оказалась да. в кармане. Вы посмотрите, какая красота. Еще 2013 год открытия посольства в ночь четверга да. на пятницу. Это вообще хорошая примета. а навіть да. теж два варіанти А, Друзі, кстати говоря, BBC, щоб ви знали, якщо не знаєте, знімали фільм про Одесу і назвали наших гостей найкращими коміками цього міста. Як воно бути в цьому статусі? Увага! There are many great comedians in this city, and I want to introduce you to one of the best. Георгій Делієв is a genius of the comic mime, of the in international the in the renown. He is preparing for a rehearsal of his show at his own theater in the center of Odessa. There were many hard times in this city wars, other problems, hardship. And to get through these, humor came to the rescue. Self-irony became the most important weapon to fight our difficulties. Nice, uh, George, George, nice. нет вот он сказал на английскому это, это правда это вообще вот в творчество... признали да а? во всем мире как колону Uh, ну, это уже, как это, их заслуга, не наша. То есть а. мы, мы делаем то, что мы делаем, а англичане, они уже... Но это все-таки высокая оценка, потому что английский юмор, вот я считаю, что это номер один. То есть вот такое мышление английское. И мы всегда старались, в свое время мы в 80-х годах там подражали Монти Пайтону, то есть нам нравились английские клоуны, комики. Вот, и в этом году к нам приезжает Поль Марокко и Оле. Вот мои друзья из, из, Британии. из Лондона, потрясающий коллектив. Питер Питовский из, из США, США приезжает, да. тоже мой друг большой. Маэстро Евгений Воронин, Германия, он, кстати, uh -huh. киевлянин, но уже давно живет в Германии. Лучетина, Италия, с ним еще не знаком, но мы увидим их и так далее. То есть это... 30... А Лео Басси? А, Лео, ну, Лео Баси это вообще... Ну, это Испании, да. Он сейчас это баллотируется на пост папы. Да, кстати, а освободился. Ну, сейчас Великий сейчас... человек. Конклав еще вот. продолжается, кстати Да, говорит. и... Э 30 театров, которые приезжают в конкурсную программу. Это я назвал э, хедлайнеров, mm -hmm, да, то mm -hmm. есть э, мировых звезд. А 30 коллективов то есть, довольно еще мощных. Молодых, да, да у нас очень конкурс важно. очень серьезный. Вот так вот трусятся руки, хотят наши зрители получить вот эти вот билеты на комедиаду в Одессе. Здравствуйте. Зараз самое сейчас равно сам этого задания в нашего спонсора, который Марки Акопснах, зробить наш глядач. Алло. А, ку Алло. Куку, куку. -ку. Да, да. Алло, я слушаю. Ку-ку, да-да. А вот и поговорили. Алло. Да, мы слышим вас. Говорите, здравствуйте. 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 Это Александр Полтава. Прекрасно. Очень приятно приветствовать вас, Игорь, Борис, Игорь, Игорь, Борис, вас, Тенечка, с новой студией. Да, дякую Да это самое. Хотел узнать, как насчет маски шоу. Не будет продолжения? Да, оно продолжение какое-то будет. Так сказать, 10 два билета ваше. 31 -е. Да. Мы сейчас работаем в основном живьем. То есть мы вот общаемся с публикой напрямую, поэтому приглашаем и на спектакли своих дом клоунов. Иногда гастролируем, вот, но больше в своем театре. И вот, скажем, апогей вот нашего вот такого комедийного клоунского творчества это создание фестиваля международного комедиада, о котором мы сейчас говорим. С 29 марта открывается в этом году, 1 апреля закрывается на 9 Марины, только дурак не приедет на фестиваль дураков 1 апреля. А мы даже призываем 29 марта, чтобы увидеть не только нас, масок, но и всех этих великих людей. Совсем очень мало времени остается. Борис, отдельное вам и уважение, и просьба от наших зрителей, от меня лично. Прочитайте в завершении ваши знаменитые стихи или четверостища. Что-нибудь, что на душе сейчас от Бориса Барского. А я только про себя могу, ладно, про любой, Мы мама. любим про вас говорить и слушать. Я просто проанализировал свою жизнь и? и написал. Я, родившийся, увы, в год двугорбого ежа и беременной совы, острым лезвием ножа, там, где мама раму мыла, не конкретно, а вообще, в чьей-то заднице был шилом, волосом бывал в борще, журавлявил в облаках, словно розовый дракон, дергал ангела в запах, слушая вечерний звон. В море жизни, словно шкипер, я всегда во всем везде нужен был, как зайцу трипер как баян глухой козе, как дерьму, к примеру, ложка, как борделю святой крест, хвост облез, подохла кошка. Кто промолвит, тот и съест. <свят> Класс! Вот будет не столько, как вам сейчас. Я это возьму с собой. Можно? <свят> Спасибо. Итак, все на Комедиаду 2013 в Одессу с 29 марта по 1 апреля. Георгий Делиев и Борис Барский приглашают вас. Нас всех, всю Украину, да и вообще весь мир. А каково но смеяться не только в Украине и над чем смеются там, за далеко ее границами. Вот об этом как раз и расскажут иностранные звезды и гости юмора. Спасибо вам, рады, любим. Спасибо. Наш дом клоунов, это ваш дом, так что милости просим к нашему шалашу. Ну а зараз трохи просили разрешаем. Маричка, по на ТСН. Будьте с нами.